Угу. Извини, спасибо. Нет. Даже для управляющего смены или кто он там. Сейчас, подожди секунду. Спасибо. Нет, ты... Нет. Спасибо. Сейчас, секунду. Я тебя, скорее всего, перестану слышать. Слышат? Чего? Извини. Ау. Ну вот, пока вот это делаю. Вау. Нет, я об мальчика сломала в 6 классе руку, ой, палец, потому что он зашел в женский туалет. Ну, так нельзя делать, это не православно. Это я попыталась, сломала палец. Ой. Угу. Был такое. Ага. Сейчас, секунду. Спасибо. Подтверждаю, ни одного вкусного не попадалось.
Да, я помню. You're welcome.